Bonjour, permettez-moi de me présenter. Je suis Madame Victoria Toulinova, je suis professeure de français au collège de l'Académie internationale du business et le sujet de notre leçon d'aujourd'hui, c'est la grammaire, préposition de lieu. En français, il y a beaucoup de propositions telles que propositions de lieu, de temps, de conditions, etc. Et aujourd'hui, on va travailler avec les prépositions de lieu. Je vous propose de regarder cette image. Ici, vous voyez la systématisation des prépositions de lieu. D'accord, on commence. Первый предлог, который мы видим, это предлог dans. Переводится как «в», «внутри» чего-либо. К данному предлогу надо относиться очень осторожно и аккуратно, потому что в русском языке этот предлог также имеется, но у него есть несколько иных значений. На что надо обратить внимание именно во французском языке, что данный предлог используется тогда, когда речь идет о каком-либо предмете, который находится где-то внутри. Например, в книге, в шкафу. То есть это тот случай, когда мы можем смело подставить слово «внутри». То есть внутри книги, внутри шкафа, внутри комнаты. Итак, предлог «dans». Теперь следующий предлог это devant. Переводится как перед чем-то. Вот здесь тоже надо обратить внимание вот на что. Во французском языке мы можем сказать перед уроком или перед кроватью или перед окном. Во французском языке существует два предлога. Сегодня мы говорим с вами про предлог физического расположения. То есть, когда какой-то предмет, в данном случае, это не предмет, это животное, находится перед кроватью. То есть, это предлог devant. Если вам надо сказать перед уроком или перед завтраком, или перед обедом, вы будете использовать другой предлог, это предлог avant. Но об этом мы поговорим позже. Так, следующий предлог это sur. Переводится как на чем-то сверху. Вы видите, что кот лежит на кровати. Le chat est sur le lit. То есть сверху. Следующий предлог это derrière. Переводится как позади чего-либо. Le chat est derrière l'oreiller. Кот позади подушки или сзади. Следующий предлог это entre. Переводится как между чем-либо. В данном случае le chat est entre la chaise et le lit. То есть кот находится между стулом и кроватью. Следующий предлог это sous. Переводится как под чем-то. В данном случае le chat est sous le lit. Кот находится под кроватью. Следующий предлог près de и à côté de. Это два абсолютно синонимичных предлога, которые переводятся как рядом с чем-то. Вы можете использовать любой, какой вам нравится. Près de или à côté de. На картинке у нас, вы видите, нарисованы кот и собака. Они находятся рядом друг с другом. Мы можем как сказать le chat est près du chien или le chien est à côté du chat. Следующий предлог это à droite. Переводится как справа. То есть кот расположен справа от лампы, сидит. Le chat est à droite de la lampe. И следующий предлог это à gauche de. То есть слева. Кот сидит слева от лампы. Le chat est à gauche de la lampe. И сейчас давайте подведем итог. Я еще раз повторю все предлоги. Dans – в, devant – перед, sur – на, derrière – позади, entre – между, sous – под, près de – à côté de – рядом с чем-то или кем-то, à droite – de – справа, à gauche – de – слева.
Sur cette image, vous pouvez voir la liste complète des prépositions. Alors, on va lire et traduire. Dans, в. Ma voiture est dans le garage. Моя машина находится в гараже. Sur, на. La cheminée est sur le toit. Камин находится на крыше. Sous, под. La mansarde est sous le toit. Мансарда находится под крышей. Au-dessous de. Внизу, ниже, под. La fenêtre de Michel est au-dessous de mon balcon. Окно Мишеля находится под моим балконом. Devant, перед или у. Le sentier est devant la porte. Тропинка прямо около двери. Derrière, позади. Le jardin est derrière la maison. Сад находится позади дома. Au milieu de, посередине. La maison est au milieu de la cour. Дом находится в середине двора. Au bout de, в конце. Le puits est au bout de la cour. Колодец находится в конце двора. Autour de, вокруг. La clôture est autour de la maison. Забор окружает дом или забор находится вокруг дома. À droite de, справа от. La rivière est à droite de la maison. Река справа от дома. À gauche de, слева от. La route est à gauche de la maison. Дорога находится слева от дома. Le long de, вдоль. La forêt est le long de la route. Лес находится вдоль дороги. Tout droit, прямо. La gare est tout droit, à 2 pas. Вокзал прямо, в 2 шагах или недалеко. Au bout de, мы про это уже говорили, в конце, колодец находится в конце двора. En ce moment, vous étudiez le thème lexique ma maison, mon appartement, ma chambre et je suis sûre que toutes ces prépositions sont très utiles quand vous allez décrire votre maison, votre logement. D'accord. Je vous souhaite de bonnes chances en étude de ce thème grammatical et en étude de ce thème lexical. Bonne chance à tous.